Бьется в тесной печурке огонь, на поленях смола, как слеза, и поет мне в землянке гармонь про улыбку твою и глаза. Про тебя мне шептали кусты в белоснежных полях под Москвой. Я хочу, чтобы слышала ты, как тоскует мой голос живой. Успел шнурок дернуть. Да. Я понял, что моя задача уцелеть. Я выбежал на эту дорогу, упал. Упал, слышу за моей спиной взрыв гранаты. Я поворачиваю голову. Этот немец, который взорвал гранату, взлетел на метр и плюхнулся. А те двое поднятыми руками. Угу. Сам себя подорвал, получается. Кровь у него из рукава текла. У немца? Да. И он встал около дерева и кричал: «Краснодар гуд!